Вы на канале Космошок. У нас такой сильный ураган. Ночью грозы. Просто гроза. Я целую ночь не спала. А сегодня утром ветер дует сильно. Вот мой бабки там лежит. Я просто не знаю. Я ночью целую ночь не спала, потому что много поспала. Со мной ветер, как гроза. Потом я вышла на улицу. Огород полоть. И меня не сдуло на огороде 2 раза. Потом я пошла домой. Хотела открыть дом. Ключи я не могу открыть. Я уже все ключи перепробовала. Потом пошла обратно. И я чуть не упала, когда спускалась в ступеньках. И потом я позвала, и Таиса открыла дом. Я не знаю, он был открыт. Вот эта вот дверь, вот эта вот передняя дверь, она была открыта. Не знаю, она, идея должна была закрыта. Вот такие вот яички. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Я так напугалась. И сердце наше. Мне надо полежать немножко. Это все уборная комната, но здесь есть кровать, которую я раньше обучала Баху прыгать. Ну, это идет тоже в кровать. Она сюда не прыгает, потому что она беременная. Ну, всем пока.